Сейчас соревнования не на трассе очень интересно, и поэтому сейчас идет до покупок. А вот следующий. Вот он, друзья! На финише, внимание, друзья, Брызги! Отлично! Вот. Уважаемые друзья, только просьба, не нужно бросаться помогать автомобилю. Пожалуйста, оставайтесь на своих местах. Не уходите со своих мест. Громче, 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 поддерживаем! Это, во-первых, грязно, во-вторых, опасно. Все оказывается в штурмане. Дело. Вот он курс. Нет, все-таки, наверное, лебедочка придется. Наверное, придется лебедочкой вытягивать этого парня. Ну еще одна попытка, друзья. Давайте аплодисменты. Давайте поддержим! Громче! Давай, самурай, вылазь быстрей! Камон! Ребята, отойдите, пожалуйста, от финишной линии. Отойдите от своего старта. Освободите, пожалуйста, финишную, может вытащить просто автомобиль. Буквально в смысле слова. Он же на крыльях. Видите, насколько силен штурман этого экипажа. Вы посмотрите, друзья, он сам может перетянуть автомобиль из точки А в точку Б. Всего лишь на шнурочек. Это невероятно! Да, они сейчас прикрепят его к велосипеду и выйдут. Велосипед уже готов к тому, чтобы вытянуть автомобиль. Между прочим, это не менее легендарный велосипед марки Эдельвейс. Эдельвейс, это цветок горный. Уважаемые зрители, просьба, пожалуйста, отойти от сцены. А вы посмотрите, а штурман все-таки может вытянуть автомобиль.
автомобиль. Посмотрите, может аплодисменты штурману, друзья! Аплодисменты еще, давай! Это как давай. минимум тянет на приз зрительских симпатий. Симпатии, да, этот экипаж тянет на это. Дудка вам помогает. Да! Ты не сделали это. Вот сейчас, друзья, как... Внимание, зрители на финише, пожалуйста, посмотрите на себя и посмотрите на предстоящих. Подходит машина, добывает. Внимание, посмотрите на детей.
него оторвало все. Увидел? Что-то оторвало. Голову! Пытается финишировать, не получилось. Друзья, финалиста, последнего участника нашей сегодня.